Почему вы стоите и приехали Ну стоим Из-за чего? Просто нет задолженность по заработной плате очень большая. И нас незаконно уволили. Это раз. Во-вторых, он не платит ни налоги. Это где? Марш завод? Это марш завод, сперлот, да? он не платит ни налоги, ни пенсионный фонд, ничего не платит вообще-то даже вот есть алименчики у нас. Он все высчитывает. Ну, только... а вообще завод работает? Продукцию Сейчас вы день, да, работает. Там осталось человек 30. На все. заводе. Да, на заводе. Все То есть... вот рабочих. А остальные там такое, уборщицы такое, охрана. Вот им еще за сентябрь не отдали того А вот. тебе вот именно сколько должны денег? Сколько ну, вот с ноября месяц. Каким работаешь? Сварщик, углекислотник и эмалировщик с ноября месяца да? да ноябрь месяц сейчас февраль, февраль. У нас. ноябрь декабрь вот я. январь уже Ой, за февраль заканчивается вот сейчас смотри пошли переговоры ввести правильно да, да. если будет отрицательный результат ну, как? что пойдем, вы будете делать пойдем будете дальше, ехать в на киев да. да уже написали на Киев бумагу и нас там ждут и собер, соберемся будем выезжать на Киев. Тогда. это на Думу вы поедете да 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 mm -hmm. на Думу поедем так что вот так вот. Из-за чего мы собрались. Все, спасибо.